Хорошо. Нет. Для него надо искать какой-то ход э, новый, специальный. Есть еще Есть один смысл. такой вариант. Пропустить его на третий тур, но с условием, что он нам споет что-то, какую-то популярную музыку. Да. Приглашаем вас в третий тур Касси. Проте для Коли это был лишь початок борьбы. Все, даже те, кто сидят, все понимаете. Ни сантехники ни стойк, фабрикантом станет Коля! у Діла пойми діла діла. Рома извини, у уміння сабальот. Москва. Париж, Парішні Москва. Тож колі треба було вистрибнути зі штанів, щоб довести членам журі своє право бути в зірковому домі. Що він і намагався зробити. Он не поет, но он креативный как никто. Он пишет удивительно искренние и, и точные песни. Он пишет песни, которые, безусловно, попадают в цель. Он сразу притягивает внимание, он выглядит очень необычно. Он очень... Талантливый парень, понимаете, какая штука? Талантливых парней э, немного вообще-то. Во поле растут макии, цветет камыш, радуется крот и веселится полевая мышь. А я дома сижу, никуда не выхожу, ведь я занят, и я хочу. Светку Лабаду Она до сих пор не хочет меня И ночует с другим Зря Привет, Коля На самом деле я эту песню писал не для Светы Лабады, А просто ду-ду-ду как-то не рифмуется К Ирине Лысенко Коли черга дійшла до виконання актерского задания, судді за в очікуванні. И Коля довел, еще может с гумором пидеть и даже до звабления генерального директора нового канала. Вы знаете, что ваши темные глаза мне не дают покоя с первых дней? Да что там с первых дней? Да с первых лет мне не дают покоя? Да что там ваши темные глаза? Да ваши все мне не дают покоя с первых лет? У меня была идея другая. У нас сейчас есть на канале новое шоу, и в принципе вот я бы видела вас именно в нем, в качестве ведущего, скажем. А что если вам не петь, ну и эту фабрику, давайте-ка лучше ведущим на новый канал. Ирина, честно говоря, без вас я не могу уснуть. Если вы, конечно, конечно, если вы не против, если вам не сложно, если вас не видят, можете потрогать мою грудь. Нет, я же говорил, не ведется, ребята, не ведется. Я же говорил, причину, по которой я начал петь, и поэтому мне вот сейчас именно пение, оно мне наиболее, наиболее интересное. Поэтому... Именно пение. Ну, вы же славенько поете. Ну, я стараюсь это как-то компенсировать, я занимаюсь. Ты мужчина, и я уверен совершенно, что ты способен держать удар. Ты сильный человек, по тебе это видно. Поэтому ты вызываешь у меня симпатию. Безусловно это причем. Мы берем тебя на фабрику. Поздравляем Николай. Спасибо. Можно подать. Спасибо. радость. Радость везде! эмоционального забракло слив даже гумористу Колі. Он хоть не совсем фабричного формата, то есть он бард. Он бард и такой шоумен. Как только в зале появляется более трех человек, он потрясающе начинает фантанировать какими-то идеями. Он приносит людям радость, это абсолютно очевидно, и, собственно говоря, из желания при, принести телезрителям радость, собственно говоря, мы его и взяли.